Бути татом кожен рік, літом, в кінці літа ми з Олексієм устраиваємо собі якусь таку подорож чоловічу. І хто наблюдає за нашим каналом, обов'язково напишіть. Ми їздили на цьому барсіку і якось і во Львові на запад України спали в барсіку і путешествували на велосипедах. І в мене така дуже сильна мрія. Я хочу сплавитись, поріжчики Бог. Я про це говорив, були теж випуски, хто дивився, той знає. Но я думав, що до цього літа війна закінчиться, що буде мир, що ми будемо живі, здорові. Тепер я розумію, що цього не буде, мабуть, при нашому житті. Ну, покуде ще є трохи можливість, і хоч якась маленька, ми з Олексієм все-таки різхнули. Їдемо на пух, висадимось на лодки, наш дідусь нас довезе і потім поїде. Ми будемо плисти десь кілометрів 13. Кілометр. на два ночлега і про це розкажемо поэтому не перериваємось пів години нам понадобилося щоб зложити на наш міні плот зльошею в нашу величезну так сказати, лодку спальники їда, риба з невероятно красивий бух Вон, дядька на лодці вже буде ловити зараз нашу рибу А, дедушка на Барсике отправляется до дома в Любошовку, а нам треба 13 или 15 километров проехать самим. Отож, вот пожелайте нам, как то доброй удачи. Течения пока не наблюдаем. Пока гребем. Ну, конечно, горненько тут. Что скажешь? Короче, течения здесь нет, Я уже понял, но у меня есть человек, который может его организовать. Специально обученный спортсмен. И э, да. сзади на меня вы видите мужчину, у которого запутался спиннинг. Мы им посочувствовали, он сказал, что он здесь ловит щуку и 8 штук ловил. Леша. И он сейчас покажет нашу воду. Это очень важно. Потому что мы взяли тут и хотим порыбачить хрешника первого Я чекаю. Всего 41. Ого. В Кировограде взял это самое. Ага. Значит, до первого числа я взял. Так, Лех, расскажи про свой первый порог, который вот там вот шубит. Это странно. Почему ты зеленого цвета был такой? На айфоне ты красивый. С первых минут э, можно сказать сразу мы попали в невероятную красоту. Это мечта, мечт. Э, берега очень красивые, все обжитые. То есть видно, что здесь очень много рыбаков. Там, кстати, вот мужик сидит. Здесь бурная рыбалка, здесь очень много И как сказал дядя Валера, он тут уже 40 штук выловил И говорит, тут гата, не переживайте, вы проплываете, и поэтому мы плывем туда. Так, ну что, вот наш первый порог с Лешей. Ему 15, мне 37. І річка Південний Буг – це моя мрія. І зараз ми будемо намагатися її проходити. Я навіть уявлення не маю, як це робити. Е, давай, Льоха, отак потихонечку доходимо, лівим борш. Так, і зараз ми побачимо, що це тут буде відбуватися. Уху, спокійно, спокійно. Смотри, льох, тут треба буде... Крутить руками левым больше. Спокойно. Сейчас она нас занесет куда. -то. Левым больше. Так, поехали. С Богом. Передача буты. Левым, левым больше, левым. Левым больше, Леша. в Смысле? Ну Все, мы прорезали дно. ё -моё. Да, гата плохая идея была. Сумка. Да, надо было мне крутить педали. Все, сумку прорезали. Да? Лодку. Да. Остались мы без лодки нормальной. Так, ну что можно сказать, на этой лодке нельзя проходить такие пороги. Пороги нереально большие, это надо разуваться, наверное. И надо проходить. Это нереально сидеть на лодке, потому что мы порезали, кажется, лодку. Я Не знаю, баллон не сдувается, баллон, слава богу, целый. Одно прорезали, потому что поступает вода. Мы трошки расстроились. проезда по порогу рассказывали пробилось дно сколько дырок, дырок. сколько ну, штук шесть больше 5 Пять. Пять. намокал подушка наполкли вещи мы разложили палатку там прекрасный закат Сушим шмотки и лодку с той стороны заклеил сейчас буду клеить с той стороны столько дырок но ну, тут вообще просто дырище. Все из этого порога. Не катайтесь на порогах, я вас умоляю. Ну что, ребята, там жарится каша, а тут плюнул карась. круглый прикруглый. южно И что можно сказать, Лоску, лодку мы заклеили, карася спимали, вещи высушили, палатка все работает. Ну, вообще, милость Божья, потому что кейс кушать не было с этим порогом. Я іноді аж переживаю, що происходят, і видно, как дьявол реально ставить палки в батьку, який хоче для сына, для нашої общеїсторики зробити поездку. Але Господь з нами і послав утішені. Риба це хороший знак. Пока у нас сушаться наші матраси, ми починаємо наш, нашу вечерю обалденська каша по 48 гривень з тушенки яйцом. и, конечно же, с хлебом. Приятного аппетита. Спасибо. Ну и пришло время чаечка с монастырским медом, с печеньем и со слезами на глазах, так как Леха ловит дым, который тут из нашего костра выходит. Так, ну что, после чая ложимся спать. Спокойной ночи, сынок. Спокойной.